Салам алейкум, хурматли милләттәштәр, хаумагы дуттар, здравствуйте, уважаемые подписчики моего канала. Сегодня у нас в гостях известный в Литве общественный и политический деятель Андриус Алманис. Он является членом Координационного совета Форума свободных государств пост-России, а также вице-председателем Комитета Независимой конфедерации Сибири. Надеюсь, все правильно сказал. Свики, Андриус. Свеки, лаба вакара, добрый вечер. Приветствую всех зрителей ваших. Очень рад, что пригласили. Да, все правильно сказали. Кейп Сакаса. Сакасы лабагера, я ачу, кейп юмс. Лабыгарей. Кейп Тава Свеката. Свеката герео, кейп юсу. Пуйко. Я начну нашу встречу. Я давно с вами планировал, скажем так, записать наш разговор, интервью у вас взять, потому что вы, в принципе, человек, который давно занимаетесь общественной политической деятельностью и были, скажем так, насколько я знаю, были участником событий, которые происходили здесь в 90-х годах. Вот, но прежде чем перейдем к нашей основной теме, к теме независимости Литвы и вообще все, что с этим связано, я бы сперва хотел на нашем дне остановиться на сегодняшнем. Вы являетесь вице-председателем Комитета Конфедерации Независимой Сибири. Почему Сибири? Потому что я родился в Сибири. Да, я литовец, я гражданин Литовской Республики, но я родился в Сибири. Мои родители не были ссыльными. Они в 60-х годах уехали, они оба лесничие. Уехали, как сказать, за романтикой. Там прожили 8 лет, там я родился, там моя сестра родилась. И когда мне было 5 лет, тогда вся семья вернулась в Литву. Мы с сестрой частично вернулись и приехали, так выходит. Так что я имею право, как сказать, называться сибиряком. И имею право на гражданство, когда такое появится. Я очень верю, я на это гражданство не претендую, но и когда начал участвовать на форумах свободных народов пост-России, так изначально назывался форум, потом переименовался на форум свободных государств, и тогда встретился с несколькими тоже сибиряками, которые там участвовали, которые поддерживают идею независимости Сибири. Как бы ее ни называли, Сибирская федерация, конфедерация, или тут уже дело, как сказать, дальнейших дискуссий. Мы решили, что надо создать такой комитет. Конечно, никто нас не выбирал, потому что, понимаете, все хорошо понимают, что в нынешние, как сказать, времена никаких выборов как на территории Сибири, так и на всем пространстве Российской Федерации, так называемой, невозможно. Мы создали такой комитет, но ни в коем случае не претендуем на какую-то там исключительную власть. Если кто-то появится, тем более, если кто-то будут выбраны, надеюсь, что такой день придет, тогда будем предельно приветствовать все это. Но я еще, когда жил в Республике Башкортостан, и часто встречал, скажем так, жителей Сибири, которые себя называли не россиянами, не русскими, а именно сибиряками. И даже есть такая поговорка: сибиряк, говорит, не тот, кто не мерзнет, а тот, кто хорошо одевается, тепло одевается. И отсюда вопрос, то есть соответствующий получается запрос на то, чтобы именоваться, идентичность именно была, идентичность сибиряка была, и, соответственно, по истории, если смотреть, Сибирь уже делала попытку создания независимого государства. То есть, как вы считаете,
такой запрос на сегодняшний момент сохранился сохранился ли? И если, точнее, не если, а когда наступит час X и смута большая, крах в Москве и так далее, всей этой системы, будет ли Сибирь отсоединяться? Я 100% уверен в этом, что Сибирь будет независимым государством в форме конфедерации или федерации, ну, может быть, не в таких границах, как мы на данный момент представляем. Если любой край, то бишь Алтай, Тыва или Красноярск, это без разницы. Если люди выявят желание создать независимое государство, ну, это само собой, я надеюсь, что не появится, как сказать, замашки сибирского империализма, это было бы самое худшее. Так что, но в каком-то, как сказать, в каких-то контурах независимое сибирское государство Сибири 100%, я уверен, что будет существовать. Да, такие попытки были и в начале 20 века после всех революций в Российской империи, и также после 90-х, и не только Уральская республика появилась, ну, как сказать, выявила желание появиться, но также и на территории Сибири. Такие стремления появлялись на данный момент. Мне встречаются люди, которые говорят, что нет такого стремления, что вы тут все выдумываете. Я абсолютно уверен, что и по поводу Башкортостана вы то же самое слышите иногда. На самом деле это неправда. Конечно, есть люди всякие. Есть, которые стремятся к независимости, есть те, которым может быть, есть, которые безразлично, а есть, которые строго против. Но таких, которые строго против независимости, ну, империалистов российских, таких на самом деле очень мало. Большинство, ну, я думаю, им как-то безразлично. Но когда появятся соответствующие условия, когда наступит момент, то, я думаю, абсолютно большинство, ну, по крайней мере, не будет против и примет это новое, как сказать, независимое государство, которое 100% будет гораздо лучше, чем нынешняя Российская империя. Ну, я тоже не сомневаюсь в этом. Почему? Потому что я слежу за настроениями сибиряков и вижу их недовольство от того, как их грабит Москва, от того, что их тайгу практически всю вырубили и сдали Китаю. Практически там, ну, Сибирь, она не развита абсолютно. То есть и самая настоящая колония, сырьевая колония, из которой выкачивают все ресурсы. Вот, а Москва жиреет и богатеет, а регионы, соответственно, в нищете. Поэтому, да, у меня никаких сомнений нет, и тем более Сибирь, она сможет, я уверен, сможет жить очень достойно. 100%. У нее все... Колонией являются все регионы России, я так думаю. У нее все предпосылки для этого есть, конечно же. Тогда, Андрюс, вот такой вопрос. Независимость, как правило, есть такое мнение, что если независимость, скажем так, упала на блюдечке с голубой каемочкой, ну, подарили независимость или что-то, то в основном граждане не ценят такую независимость. Если они за нее не боролись, если они за нее не проливали кровь, то, как правило, народ в таких новых государствах очень быстро скатывается к авторитаризму, к диктатуре. То есть и можно проследить по странам Африки, по бывшим союзным республикам, те государствам, которым просто свалилась эта независимость, таким как, ну, допустим, Белоруссия, Туркменистан там, и так далее, очень Таджикистан, то есть, который у них не было, возможно, было какое-то там частичное там национально-освободительное движение, но не такие, как, допустим, в Литве, как в странах Балтии, допустим, да, как в Украине и так далее. Но Литва была в авангарде национально-освободительных движений. Самая первая страна, государство, которое объявило, ну тогда республика в составе СССР объявила о своей независимости. Это произошло 11 марта 1990 года. И вот
вы были очевидцем всех этих событий. Расскажите, пожалуйста, вот, знаете, я хотел, знаете, о чем именно поговорить? Вот у нас здесь, в Литве, буквально вчера закончились события, январские события 91 года, с 11 по 13 января, вот эти кровавые события. Почему они произошли? Что было в этой Литве происходило тогда, на тот момент? Так, ну, во-первых, я так думаю, это, конечно, мое мнение, что не обязательно проливать кровь, это, ну, никогда не есть хорошо. Хотя, так сказать, в истории всякое бывает, но желательно, чтобы не было этого. Но вот стремление народа, это стремление должно быть. И вот вы очень правильно привели примеры, допустим, стран Центральной Азии, которые получили независимость вот именно как на каемочке, блюдечко пришло. Хотя, с другой стороны, было там и уже позже всякие там и в Таджикистане, и в других странах разные дела, ну, может быть, напрямую связанные с независимостью. В той самой Беларуси, вот, да, она получила, как бы не очень поняла, каким образом получила независимость, но вот 2 года назад, нет, не 20, вот как время летит, когда у них революция была. В 2020 году это было. 4 года уже прошло. Ну да. Я сказал 2 года. Вот как время относительное. Ну вот. У них произошла эта революция, к сожалению, не удалась, но я абсолютно уверен, что они наконец-то приобретут настоящую независимость. Ну вот стремление народа, да, может быть, в некоторых народах недостаточно выражено это стремление, может быть, в истории по-разному бывает. Бывает откат в диктатуры, как в большинстве странах Центральной Азии и в той самой Беларуси. Ой. Даже в Европейском Союзе тоже мы тут такое наблюдаем, что уже большая опасность, что некоторые страны покатятся. Вот, Андрюс, Ну, я надеюсь, что этого не произойдет. Но вот такие как замашки есть. Вот, к сожалению. просто я к тому, что Литва все-таки, наверное, может быть, сказалось то, что у Литвы уже была государственность, которая была потеряна в 1939 году, оккупацией СССР. И недаром 11 марта 1990 года был не просто акт о независимости, а о восстановлении независимости Литвы. Это же тоже как бы сыграло свою роль, и как мне говорили, ну и я в принципе предполагаю, что еще были живы те литовцы, которые еще жили при независимой Литве до Второй мировой войны. Частично, да, это правильно. Если у какого-то народа уже было государство, была государственность, то, конечно, уже как бы легче его восстановить, потому что есть на что опираться, на свою историю. Ну вот возьмем те самые Латвию и Эстонию. Литва, она имела государство с 13 века. Ну, по крайней мере, по историческим, как сказать, источникам. С 13 по 18 век у нас было свое государство. А вот у Латвии и Эстонии они не имели своего государства до 1918 года. Но в 1918 году, когда Россия проиграла в Первой мировой войне, тогда появился шанс на государственность не только Литвы, но и Латвии и Эстонии. И Латвия и Эстония, они впервые в своей истории объявили независимость. Кто может сказать, что это были неудачные государства? Конечно, были там всякие проблемы, но как и у всех. Но в целом Латвия, вот в Первую республику, это между 18 и 40 годами, Латвия, между прочим, была в экономическом плане, особенно в сфере сельского хозяйства, была на очень высоком уровне по тогдашним меркам европейским. Так что
Конечно, очень хорошо иметь свое, то есть в истории государственность, есть на что опираться, но если даже не было этой государственности, вот на этих примерах Латвии, Эстонии можно очень удачно создать независимое государство. Но самое главное это, как сказать, желание, стремление народа. Ну, по крайней мере, критичной массы этого народа. Мгм. Вот когда в марте 90-го года объявили о воссоздании независимости, насколько я знаю, ну, по истории, я все-таки как и сам историк и люблю историю, и, соответственно, когда начал Я жить в тоже. Литве, начал интересоваться историей Литвы, особенно историей борьбы за независимость. И первый музей, который я посетил, это был музей оккупации, бывшее здание КГБ. Вот, и я также очень часто на работе, если где-то там знакомые у меня литовцы, особенно если они как бы участники тех этих событий 90-х годов, я у них всегда спрашиваю, как было, что было, расскажите. Вот, и рассказывают они, вот по истории мы знаем, что после акта вот этого о воссоединении, воссоздании независимости, извиняюсь, вот, Москва наложила блокаду, ввела блокаду против Литвы. То есть были прекращены там поступления, то есть газа, там еще ну, топлива, света и так далее. То есть, да, и мне рассказывали знакомые мои литовцы, которые говорят, мы, говорит, дома ходили, говорит, там это было в апреле, там еще холодно было, говорит, там в шубах, говорит, валенках, говорит, ходили, говорит, поэтому, говорит, но, говорит, мы держались как могли. Вот почему Москва вот так себя повела, и я знаю, что некоторые депутаты там СССР говорили о том, что пусть литовцы, то есть сами приползут назад на коленях в Москву, то есть ну дайте им пожить независимо, они сами прибегут, потому что им не на что жить, они не смогут ничего сделать. Вот. Вопрос такой. Почему Москва ввела блокаду? Для чего это она делала? То есть почему она не стала, скажем, не стала мешать? То есть неправильный вопрос поставил. Так, почему Москва, скажем, стала мешать независимости, да, пытаясь удержать Литву? Хотя уже все было понятно, что она не будет уходить. Ну, ясно, потому, как сказать, можно другой вопрос поставить, почему перед этим Москва вообще отпустила Литву. Вот это гораздо более интересно. А вот то, что она потом очухалась, передумала и начала думать, как удержать Литву, это как бы логично, но со стороны, конечно, этого имперского мышления. Но Российская империя это не британская. Британская империя, да, там тоже были войны, противостояния, но пришел момент в Британской империи, когда они поняли, что уже не надо держать те народы, которые хотят уйти, и они очень цивилизованно отпустили. Это вот самый лучший пример. Ну, допустим, Испанская империя не очень хороший пример, потому что в Латинской Америке там были всякие войны, но под конец, конечно, отпустили. Но вот Британская империя самый лучший пример. А российская нет. Вот она сейчас собирает земли, ну, так как она представляет. Опять хочет восстановить империю, хотя это у нее, конечно, не удастся. Так что эта блокада абсолютно логична. С другой стороны, даже можно такой вопрос поставить, как так произошло, что Москва, ну, в эти времена, сначала это было Горбачевское правление, так довольно-таки, как сказать, это такой... Мы вырежем этот кусочек, потому что я, вопрос такой, неправильный вопрос поставил. Вот вопрос такой, Андрюс. То есть после того, как Литва объявила о воссоздании независимости, и в ответ на это Москва ввела блокаду. То есть не было света, там не было отопления, то есть топлива не было, да, отапливать дома и так далее. То есть и Литва в итоге, правительство Литвы было вынуждено потом ввести мораторий, да, на акт восстановления независимости. Но потом мораторий был снят уже в декабре
90-го года, на что Москва ввела свои войска. Ввела войска, вот это вот спецназ «Альфа», 76-я дивизия ВДВ, вот. То есть она захотела силой вернуть уже тогда, получается, Литву, остановить ее, но тогда уже события и во всех, тогда уже прошел вот знаменитый Балтийский путь, да, уже, он еще в конце 80-х был году, в 89-м году, правильно? В 89-м, да. Да, то есть уже вовсю стремления балтийских вот этих республик к независимости были сильными. И попытка удержать силой введение войск и вот эти январские события. То есть, вот расскажите, как было, какие настроения были тогда у литовцев? Ну, было по-разному. Было, конечно, очень большое напряжение и ожидание чего-то нехорошего, может быть, больших репрессий, войны. Никто не знал. Что насчет этого мораториума на независимость, он на самом деле не был воплощен в юридическую действительность, было только принято постановление Верховным Советом Литовской Республики, что в случае договора с Советским Союзом, ну, в общем, уже наяву будет этот мораторий, но он так юридически так и не действовал. Он, ну, как сказать, его приняли на случай, если что-то там вообще плохо будет, но, как сказать, акт независимости он не был представлен. Было только создана юридическая предпосылка на становление этого акта. Но, слава богу, этого не удалось. Ну и да, и уже когда, уже в конце 90-го года уже было очень большое напряжение. В самом начале 91-го года, это в январе, поменялось правительство. Правительство подняло цены, ну, потому что перешли на рыночную экономику. Но этот переход был очень странный такой. В одну ночь и все ходили по магазинам и не могли поверить своими глазами, увидя новые цены. Я понимаю, что рыночная экономика, она должна действовать, но это было сделано как-то не так. Ну и потом начались там демонстрации со стороны, было создано такое движение под названием «Единство». Это промосковское движение. И они начали всякие забастовки. Там в основном русские были, правильно же? Ну, скажем так, русскоязычные. Потому что были там и так называемые поляки, и несколько литовцев, ну, в основном русскоязычные. Так, и... Ну и, так, конечно, в общем, они приняли попытку штурма нашего парламента. Там очень быстро люди сами, как сказать, волонтеры создали охрану. Было, конечно, уже там государственный департамент охраны, или не знаю, как-то служба, может быть, называлась, но люди поняли, что это уже не шутка, и начали очень быстро собираться. Ну и тогда подошли советские войска, которые уже в Вильнюсе было очень немало. Ну и дошло до самого 13 января, когда перед этим штурмом заняли, я по датам точно не помню, но были заняты, как сказать, и здание телевидения, вот башню телевидения заняли, там были эти жертвы, 14 людей погибших и, ну, много раненых. Но само здание, ну, ради телевидения заняли, ну, многие государственные здания заняли. Ну и мы поняли, что уже началась, как сказать, реоккупация. И 100% уже были уверены, что нам придется уже уйти в подполье, потому что год до этого, ну, как мы провозгласили свою независимость, ну, не полный год, тоже было создано вооруженные силы Литвы, ну, которая тогда называлась Департамент охраны края, но это не важно название. Главное, что волонтеры с первых дней восстановления литовского государства собирались волонтеры. И я был первым инструктором охраны края, тогда так называлась моя должность. Это сразу после провозглашения независимости.
В в марте 90-го года провозгласили независимость. В конце апреля был создан департамент охраны края, я начал служить с начала июня. И номер моего удостоверения было 37 в Литве. Так что я один из первых, как сказать, Защитников военнослужащих. Литвы. Да. Ну, защитников очень много было, но я уже, как сказать, в официальных структурах. Официальный, да. Мгм. Вот, и моя была функция организовать защиту Акмянского района. Ну, это в Северной Литве, это где я сейчас живу. И начало с волонтеров, потом появились и пограничники, потому что наш район пограничный с Латвийской республикой. Потом появилась и сразу после 13 января, 17 января была создана, тогда так называлась, служба добровольной охраны края. Ну, это аналог Национальной гвардии в других странах. И, конечно, другие подразделения. Сначала оружие не имели, искали оружие вообще кто где знал, кто мог достать всеми правдами и неправдами, купить у советских военных, там за бутылку водки можно было пулемет купить. Ну, в некоторых случаях. Так что появилось это оружие, но оружие не самое главное. Самое главное это люди, Да. которые хотят защищать свою родину. А если такие люди есть, то, конечно, появится оружие и все остальное. Да, и потом, ну, я думаю, все-таки очень зависело также от тогдашнего руководителя Советского Союза, ну, он уже назвался президентом, Михаила Горбачева. Он не решился как сказать, на еще большие действия. Не знаю, по каким соображениям, может быть, поэтому, что все-таки он был по натуре человек, склонен к демократии, но, с другой стороны, конечно, ему хотелось сохранить этот Советский Союз. Я представляю, что там и внутри, в его голове борьба шла, но еще больше борьба шла в его окружении, где хватало всяких этих империалистов. На него есть заведено дело, но сейчас уже, как сказать, он окончил уже свою жизнь. Не знаю, закрыто ли это дело. Ну, как сказать, смерть подозреваемого, это не обязательно снова закончить дело, если оно, тем более, если оно вот такое большое, не знаю. Да, у него было заведено дело. Он, конечно, совершил преступление, но он же, я так думаю, испугался своих действий и не решился Но он же, я знаю, что не взял на себя ответственность. Тогда вообще никто не взял на себя ответственность. Ни министр обороны, ни министр внутренних дел, Пуга, да, тогда был. Вот, они все сразу открестились и сказали, что мы не знали ничего об этих. А Горбачев сказал, что тоже был не в курсе. То есть это вот показатель того, что когда рушится система и совершается преступление войск, ну, солдатами какими-либо, то очень быстро солдаты остаются виновными, а вышестоящее руководство тут же открещивается и говорит, что это не мы таких приказов не отдавали. Крайнего всегда найдут, это без проблем, это всегда так было. Да, и там еще была такая личность среди литовцев, вот, про которую хотел сказать, Эндрю Эйва. Это такой американский офицер в прошлом, он внук литовского офицера, то есть потомок приехал с Америки и организовал сопротивление, вот, положил начало тем формированиям, про которые вы говорите, то есть и был, скажем, там, организатором сопротивления парламента Литвы, то есть там и коктейли Молотова готовили они. Да, то есть вот такие люди, то есть они, получается, понимая, что, зная, что они, чувствуя в себе литовскую кровь, чувствуя ответственность за свой народ, за свою страну, получается, даже проживая в другой стране, даже являясь потомком, там, внуком, получается, да, все равно приехали и влились в национальное освободительное движение. Вот, очень яркий пример. Да, таких и больше было. И нас один из первых командиров вооруженных
литовской армии, генерал Йонас Кронкайтис, он тоже из Соединенных Штатов приехал в Литву, и там он был офицером вооруженных сил Соединенных Штатов, потом восстановили литовское гражданство, и был и командиром литовских вооруженных сил. И не только один, и больше таких примеров можно найти. Но что я хочу сказать, что очень много пришло в литовские вооруженные силы людей, так называемых гражданских. Я, например, я окончил военную кафедру в сельхозакадемии литовской, как и все студенты, почти во всех вузах. И это была, как сказать, моя вся практика, связанная с военным делом. Но когда я вступил в литовские вооруженные силы, тогда очень быстро, конечно, эту практику набрались. Но, слава богу, в таких прямых вооруженных действиях не пришлось участвовать. Но было большое напряжение, было ожидание вражеских сил, всякие там правдивая, неправдивая информация, но, как всегда в таких случаях бывает. Было нападение на пограничные посты в нашем районе тоже. ОМОН приезжал и, слава богу, никого не убил, но избил, ранил некоторых пограничников. Тогда пограничная служба была в составе вооруженных сил Литовской Республики. Всякое было. Да, и тем более, если вспомнить нападение на латвийских пограничников, да, когда убили, там был такой инцидент. То есть у латвийцев тоже, скажем, было не все так просто, у латышей. Да. Но в Литве было на белорусской границе нападение. 7 пограничников убили. То есть это я к чему хочу сказать, то что все-таки акт о провозглашении независимости это еще только, скажем, самое начало. Еще же самое главное удержать эту власть. Еще нужно сформировать правительство. И здесь большую роль сыграл Витаутас Ландсбергис, человек, который возглавлял Саюдис, организация, которая боролась за независимость. У нас, у башкиров, тогда был такой башкирский народный центр «Урал». Практически в каждой стране были, да, в Украине это РУХ был. Вот, у вас Саюдис. И Ландсбергис, он был по профессии хоть и музыкант, да, но возглавил национальное движение. И сегодня это очень противоречивая фигура в Литве. Очень многие не литовцы, а граждане Литвы, особенно русскоязычные, не любят его очень сильно. И вот я здесь встречался, общался с разными людьми. И многие уважают его. Но, в принципе, я его уважаю как человека, который действительно сделал Литву независимой. Он, несомненно, в литовской истории одна из самых выдающихся личностей. Но, конечно, он не единственный, как сказать, дело независимости. Да, Альбертас Шименас там был, да, такой вот, Гедеминас Вагнерюс. Много было других людей, все-таки руководство Саюдис это было коллективное, коллегиальное, и, да, Ландсбергис он руководил, но это не было самоличное руководство, хотя некоторые, может быть, так и говорят, но это неправда. Очень много людей и в учредительном съезде Саюдиса, например, участвовал мой отец Витаутас Алманис. Там много людей участвовало. Вот. И я тоже участвовал в Саюдисе, не в этом учредительном съезде, но в других делах. Поэтому, наверное, и в этой вооруженной силы Литвы я пришел. Но вот что о Ландсбергисе. Знаете, за рубежом в других странах, они в большинстве наших этих внутренних делах не знают, это абсолютно не обязательно. Очень много, допустим, в Польше можно найти людей, поляков, которые не любят Валенцию. В Чехии очень много можно найти, которые не любят Гавела. И так далее. Это о всех лидерах можно такое сказать. Так что Литва тут не исключение, если находятся в Литве люди, которые не любят по каким-то причинам. Как сказать, в каждой стране можно такое найти. Как говорится, гласность, демократия. Уважаю, конечно, как одного из лидеров нашей независимости.
И, допустим, то, что официально он не признан как первый президент Литовской Республики, ну, я не знаю. С одной стороны, и если Это за же не рубежом, так важно. Это же не так за важно. рубежом никому не интересно. Все его признают как первого руководителя Литовской Республики, и там официально признан или нет, ну, это вообще никому не интересно. Это Да. как бы на наши внутренние дела. Он является первым руководителем литовского государства восстановленного, и все. Вот. Если, допустим, тот человек, который, ну, официально был первым президентом, это Альгирdas Бразаускас, ну, его заслуги тоже, конечно, есть. Хотя есть и, как сказать, по-разному можно о нем говорить, но тут не буду распространяться. Я говорю так, если через 100 лет в учебнике истории о Бразаускасе будет одно предложение, а о Ландсбергесе будет целый абзац. Согласен. Ну, А вот о Саюдисе, просто у меня такой случай здесь был. Я работал когда с одним литовцем. Он тоже вот в этих событиях принимал активное участие, ну как простой, да, житель Вильнюса. И он рассказывал так, что когда образовался Саюдис, он туда пошел, он тогда еще был студентом, активным участником, и говорит, вот, ну, носил значок Саюдиса у себя на груди, и, говорит, встретил один раз, говорит, своего одноклассника, русского, и, говорит, русский ему, говорит, вот, говорит, если бы, говорит, ты бы, говорит, не был моим одноклассником, я бы, говорит, тебе всю морду набил. И вот этот литовец ему говорит, за что? И вот показывает ему на значок, вот, говорит, за это. То есть уже тогда русские не хотели независимости Литвы, сопротивлялись этому всякое. И вот вы называли организацию «Единство», которую они создали. Также был комитет национального спасения, они создавали в те дни, пытались перехватить власть и говорили, делали заявление, что теперь вся власть принадлежит этому комитету. Вот, это вот я же это к чему все вот это вот сейчас проговариваю, вспоминаю, то есть, да, уроки. Это для нас уроки, которые нам предстоит пройти в будущем, когда, значит, наступит событие краха режима Путина, и мы будем, скажем, свою независимость, да, создавать. И это будет то же самое, когда у нас 30%, 36% русских проживает, они в любом случае будут пытаться, а они практически 90% не хотят поддерживать независимость и борьбу за независимость, вообще не хотят, чтобы Башкортостан был независимым государством. И будут вот точно такие же попытки создания каких-либо организаций. Я знаю, что даже вот это единство, она даже пыталась штурмом брать парламент. Ну да, я об этом уже рассказывал. Да, то есть... Надо было отбивать их. И сейчас, проживая в Литве вот уже, да, я 3 года, я, ну, как бы, еще раз говорю, очень часто общаюсь с людьми с разных национальностей, и я вижу, что некоторые люди, проживая здесь, в Литве, которая является достаточно успешным государством, где постоянно растет там прожиточный минимум, заработные платы, в этом году вновь повысилась там, да, на 200 евро, там сейчас 1000 стало евро минимальная заработная плата. И это свободное передвижение по всей Европе. Это демократическое правительство, которое постоянно сменяется. Новый президент постоянно меняется. Политические партии независимые, оппозиционные присутствуют в парламенте. То есть, да, все это есть у нормального государства. И вроде бы живи и радуйся, но они говорят, вот у нас был на работе один такой русский, он говорит, я бы, говорит, не против, если бы, говорит, русские сюда на танке, говорит, заехали бы сюда в Вильнюс. Я тогда был в шоке от него. То есть я говорю, как вообще, что ты, ну почему ты не хочешь ехать тогда в Россию обратно? Ну езжай в Россию, что ты, твои дети где находятся? Он говорит, один в Польше, другой в Англии. Я говорю, а почему, говорю, один, не говорю, не в Волгограде, а другой, да. говорю, не в Саратове? Ну, Вот, не все русские. И вот что я хочу мысль сказать, что у вас вот уже прошло 33 года с момента воссоздания независимого государства, уже успешная экономика, вроде бы все хорошо, живете, и все равно такие люди есть, и даже Новый год они выходят и встречают по московскому времени. То есть, да, а сколько мы будем бороться с такими вот ватниками, с такими вот пророссийскими людьми, учитывая, что вот у нас до сих пор вот эти вот настроения очень сильные.
Ну, во-первых, не все русские такие. Насчет 90% не знаю. Может быть и столько, может быть и меньше, не знаю. Ну, конечно, это чувствуется. Гораздо больше процент поддерживающих Российскую империю. Это как бы логично. Они чувствуют, что их государство до сих пор еще Россия. Хотя они живут в Литве, и многие имеют уже литовское гражданство. Но я повторюсь, это далеко не все такие, особенно среди молодежи. Ну и среди молодежи всяких можно найти. Но что тут надо делать? Тут какого-то волшебного рецепта нет. Тут должна быть эдукация. Не только, и, конечно, и среди коренного населения тоже. Эдукация уже на данный момент уже, ну, я понимаю, что в условиях оккупации в Башкортостане очень трудно эту эдукацию проводить, но я знаю, что вы это делаете по мерах возможностей, и я всячески вас поддерживаю и горжусь тем, что вы делаете. Ну, другого пути нет. Люстрация вы имеете в виду? Люстрация должна произойти. Как? Люстрация должна произойти. И иллюстрация тоже. Но эдукация – это просвещение, это прежде всего. Это трудно, это неинтересно, это нудно, но как по-другому? Вот людей надо воспитывать, и надо найти, как сказать, методы интересные, как их просвещать. Это, конечно, не дело одного человека, и тут уже серьезная организация западных стран в этом должны подключиться, но они абсолютно ничего не делают, не знаю почему. А у вас была люстрация в Литве? У нас была частичная. Как-то была не до конца, в общем. Но какая она должна быть, тоже никто не знает. Одни говорят, что слишком много было, другие говорят, что слишком мало. И, ну, мы называем частичные иллюстрации. Там, конечно, которые служили в органах КГБ, и, там МВД, руководящие должности занимали, у них была иллюстрация, это запрет работать, я не знаю, на сколько лет, но это время уже там 5, допустим, или 10 лет, уже давно прошло это ограничение. И, ну, бывшим агентам КГБ тоже, и, как сказать, наложены всякие запреты. Им нельзя участвовать в политической жизни. Если не участвуют, они могут участвовать, но тогда, как сказать, официально уже пишутся в их анкетах, что они были агентами КГБ. Ну, и избиратель уже выбирает. Но некоторые должности они не могут занимать. Но вот такой иллюстрации, как, допустим, послевоенной Германии, там была очень жесткая иллюстрация. Вот такой не было у нас. Я даже знаю, что вот тоже вот читал по истории Литвы, что тем очень много было сотрудников КГБ и, ну, таких тайных, да, скрытых сотрудников. И им даже было, скажем, объявлено там по телевидению, по радио, в газетах правительственных Литвы было написано объявление о том, чтобы они сами пришли и заявили о том, что они были сотрудниками, и тогда как бы их не будут печатать публично в газетах. Если они это не делают до какого-то срока, то их все фамилии будут напечатаны там в газете, то есть опубликованы. Вот, даже так боролись, насколько я знаю. Да, я думаю, это правильно, потому что люди пришли, и, как сказать, они, если обещали не занимать политических постов и государственных постов, тогда до сих пор это держится в тайне. Ну, это договор между государством и человеком. Так сказать, этого договора надо придерживаться. Но если он вдруг решил пойти в политику или государственную должность, тогда все, тогда открывается информация. Но он это уже знает. Но, с другой стороны, на данный момент уже очень много лет после этого прошло, так что если они и шли в политику, то, может быть, раньше. Да, есть проблема в том, что не все признались, и у литовских спецструктур не все дела есть, потому что немало дела вывезено было в Москву, так что тут тоже такие моменты. Но вот такой рецепта, как 100% правильно решить, нет. Но вот это решение, что призвать признаться, это, ну, я так думаю, очень правильное было. Хотя на данный момент есть такие партии, литовские движения, которые выдвигают требования, что открыть их имена. Хотя есть договор между государством и человеком,
что ну, он по-другому не пришел бы, если сказали, что после какого-то времени раскроет. Ну, я так думаю, что когда падет режим Путина и вообще власть в Москве, и я думаю, что архивы, в этот раз архивы откроют уже все, наверное, какие есть. И там уже будут и ваши документы, которые до сих пор прятались от вас, скрыты до сих пор, да, много что нового узнаете, наверное. А здесь я еще хотел бы добавить еще один такой для меня очень важный, наверное, в истории Литвы момент. Это когда так называемые лесные братья, литовские партизаны, которые очень много лет боролись, и я читал книжки здесь о литовских партизанах, и вот в упомянутом мною музее оккупации там есть целые, скажем так, комнаты, да, которые посвящены вот этим борьбе литовских партизан, и где есть портреты их висят, где они сидели, как их расстреливали и так далее, и так далее. То есть литовцы, по-моему, если я не ошибаюсь, последний там литовский партизан там в 1956 году, скажем так, погиб. Вот. И до 1956 года там, да, шло сопротивление. Последний бой произошел в 1965 году. Вот, даже в 1965, вот, видите. Это в этом году, когда я родился. Да. И здесь я что хочу сказать, что среди вот литовские партизаны, то есть на одной стороне, то есть это сторонники, литовские националисты, сторонники независимости Литвы. Я вот к слову литовский, ну вообще националист отношусь очень положительно, потому что я сам считаю себя башкирским националистом. Вот. Но с другой стороны были такие же, с другой стороны, соответственно, со стороны государства были НКВД войска, там КГБ, соответственно, потом МВД, но также были и сами литовцы, так называемые стрибосы, вот, которые помогали, организовывали отряды и помогали, скажем так, ловить, уничтожать литовских партизан. Вот здесь тоже раскол общества. Почему он произошел? Ну, они были обыкновенными коллаборационистами. Как сказать, они шли по идейным соображениям, я думаю, мало шло. Большинство там по разным материальным соображениям. На некоторых, наверное, нажимали бы, потому что методы, как нажимать на человека, у чекистов очень-очень разные есть. Было даже агенты партизанов, которые специально внедрялись в структуры чекистские, работали. Один агент партизанов даже до как сказать, добрался до уровня руководителя ЧК районного отдела. И, конечно, были агенты и чекистов в структурах партизанов. Но это как в каждой войне. У нас после Второй мировой войны у нас шла освободительная война. Ну, мы называем ее Литовская война, но официального названия, может быть, нет. Но да, с 44 по активные действия по 52-53 года. У нас, ну, можно сказать, немножко больше 10 лет шла война. Были военные структуры, было очень много партизан, 20 тысяч погибло. Сколько было, ну, я сейчас не скажу, но это было не просто сопротивление, да, это была освободительная война. И агенты были, как сказать, одни в других структурах внедряли. Это, ну, в каждой войне так бывает. А те литовцы, ну, граждане Литвы, которые шли служить оккупантам, ну, это обыкновенные коллаборационисты по разным соображениям. Их официально назвали, ну, этих вроде бы добровольцев, защитниками народа. А люди, вот, как сказать, народ литовский, вы правильно тут сказали, называли их стрибами. Ну, от слова «истребитель». Ну и все. И там... А вот... Много историй знаю я, и все литовцы могут много всяких разных историй рассказать. Ну вот когда, получается, в 90-м году вот, восстановилась независимость Литвы, еще многие же были живы тогда, вот те, которые были стрибусами вот этими, да, которые коллаборантами. Вот как тогда происходило? То есть было ли какое-то наказание для них, или как бы их простили всех, или они все уехали тут же? Как вообще все это происходило? Ну, некоторые ехали, некоторые остались, некоторые, как сказать, тоже не все дела у нас все осталось, потому что, как я уже
сказал, многие были в Москву, ну, в Россию вывезены. И может быть, и не может быть 100%, есть такие стрибы, которые вот так тихо, мирно сидели, и до сих пор их не раскрыли. Но большинство их уже в другом мире, так как и партизанов, ну, конечно, сколько лет уже прошло. Вот такое примирение в личном плане было такое, что мы встречались бывшие партизаны с этими стрибовцами бывшими. Не то, что помирились, но просто посидели, поговорили. Я знаю такие случаи. Вот на государственном уровне было несколько уголовных дел, но это уже по тем случаям, когда конкретно доказаны конкретные преступления. Сам факт участия в этих оккупационных структурах, это, конечно, не вызывает уголовного дела. Но если вот доказано, еще надо доказать после стольких лет конкретных преступлений, было несколько уголовных дел, было конкретно осужденные люди, но они уже в преклонном возрасте, их там в тюрьму никто не посылал, там условно дал или не знаю как. Но самого этого факта хватило, что уже дело возбуждено. Там деду уже там где-то 80 лет, его в суд подают. Как его детям, внукам чувствуют. Ну, а что делать? Ну, такая жизнь. Ну, если совершил преступление, когда люди погибли невинные, то сколько бы лет тебе не было, в любом случае ты должен нести наказание. Уже наш почти час проговорили, то есть заканчивая, я бы хотел бы, Андриус, вас вот, чтобы вы, скажем так, сказали нам, башкирам, которые сейчас хотят независимости, которые стремятся, которые как-то действуют, насколько это возможно в этих условиях. То есть, чтобы вот вы, что можете сказать, какие советы можете дать, как человек, который непосредственно участвовал в национально-освободительном движении Литвы? Главный совет – это алга в любых условиях. Что бы ни было, только вперед. Я понимаю, это трудно, особенно тем, которым еще в Российской империи, в оккупированном Башкортостане. Очень важно знать свою историю. Ну, не обязательно все там учебники прочитать, но хотя бы какие-то основы. Свой язык очень важно знать, свою культуру, чувствовать свою землю и чувствовать друг друга как единое целое, как народ. Это очень важно. Это само собой не дается. Тут нужно работать. Тем людям, которые это понимают, им надо работать, просвещать. Я понимаю, что это очень трудно, особенно в таких условиях, но другого пути нет. И в каждом народе, ну, в литовском тоже всякие люди были, есть. Но в основном, если взять основную критичную массу литовцев, то ну, у нас в генах есть ген независимости. У башкиров в Башкортостане, я верю, тоже есть. У вас условия даже труднее, потому что посередине этой империи там и больше, гораздо больше лет оккупации, и может быть и вот это, ну и на самосознание, на менталитет, конечно, гораздо больше воздействий. Мы под оккупацией только 50 лет были, а башкиры сколько, я не знаю, много очень. Но даже несмотря на эту очень многолетнюю оккупацию, есть много башкиров и других народов, конечно, которые чувствуют, что они являются сыновьями, дочерями своего народа, то этот народ важнее всего, это не значит превыше. Ну, кто-то может неправильно истолковать. Все народы хороших, все народы равные. Но народ, к которому ты принадлежишь, он все-таки самый важный. Ну и желательно, чтобы этот народ имел государство, потому что государство это не цель, это только, как сказать, инструмент, при помощи которого народ может хорошо, нормально и благополучно развиваться. Так что просвещаться, не унывать, работать
бороться. Спасибо, Андрюс. Вы мне напомнили такой момент, что я тоже разговаривал с одним литовцем. Мы когда устраивали здесь митинг в честь башкирских политзаключенных на площади Гедеминаса, на кафедральной площади. И к нам подошел один литовец, мы с ним разговорились, он говорит, вот вас, говорит, стоит здесь 5 человек, да, и кажется, что мало, говорит, да, но я, говорит, расскажу вам такую историю, что я там в 80 каком-то там, то ли 4-м, то ли там 6-м году, когда, говорит, был школьником, говорит, в одном из парков, говорит, увидел, как стоят 2 человека, которые держат плакаты там, и там было написано что-то тоже там связанное со свободой Литвы и так далее. И, говорит, люди ходили, говорит, на них, говорит, смотрели, говорит, как на маргиналов каких-то, да, как, вот. И они, говорит, все равно выходили, говорит, их задерживали, говорит, их увозили. Ну, тогда уже время было такое, когда как бы уже, ну, это вот уже когда перестройка, 86-е года, может, когда, говорит, уже не сильно преследовали, но в то же время все равно там сажали их, говорит, там они выходили, снова, говорит, выходили на какие-то, на митинги, там какие-то плакаты, говорит, ставили там или еще что-то. И главное, говорит, последовательность. Последовательность, настойчивость. И прошло, говорит, буквально там 5 лет, и, говорит, вся Литва поднялась практически. И я видел эти фотографии, я видел эти видео, когда колонны, скажем, вот этих ВДВшников советских, когда они уезжали из Литвы, и там им кричали «Хоу гом», там «Рашка домой» и так далее, то есть тысячи, десятки тысяч, сотни тысяч литовцев выходили на улицы и защищали, и вот мы, про которые сегодня говорили, события, там и телебашню защищали, и телецентр, и в цепке стояли, там парламент защищали свой, там, а ведь буквально 5 лет назад, как говорится, выходили только там единицы, да, самых таких настойчивых. Но меняется все очень быстро. Да, да, это правильно. Все Вот. можно в один день меняться, только надо вот этот случай использовать. Да, спасибо большое. Напоследок такую шутку хочу сказать, что когда вы сказали «алга», вы знаете, что в нашем языке это считается вперед. Но кто не знает из зрителей, я скажу так, что у литовского языка «алга» – это зарплата. Вот. Если будешь стремительно идти вперед, получишь хорошую зарплату. И не обязательно в финансовом плане, ты в моральном тоже и духовном. Да, награду получишь. Награду, правильно, награду. Да. Спасибо большое, Андрюс, за то, что у нас участвовали. Спасибо за то, что рассказали. Да, еще, я думаю, обязательно увидимся, встретимся и поговорим. Спасибо, до свидания.